Едем опять. Сигнал ракетной опасности. Но мы движемся к цели. Второй день, раннее утро, мы выдвигаемся нашим караваном на первую точку встречи. Мы ее немного поменяли. Мы каждый раз меняем точки наших встреч с ребятами для того, чтобы не было ни у кого постороннего желания каким-либо образом поучаствовать на них, в них. Поэтому, да, и воздействовать. Поэтому движемся в следующую точку. Это первая сегодняшняя. У нас их планируется сегодня 3. Мы готовы. Мы настроены. С нами Булат. Мы его включаем для того, чтобы определить, есть дронная опасность или нет. Бойцы нам дали указания, что необходимо делать в случае различных сигналов, которые будет подавать Булат. Ну, основной посыл: если начинает кричать, ругаться и красным светиться, останавливаться необходимо и разбегаться в разные стороны. Либо попытаться уехать на очень-очень большой скорости, но с груженным прицепом это вряд ли удастся сделать, поэтому мы заранее разработали стратегию, что мы будем делать во время дроновой опасности, так как у нас глушилки в этот раз нет. Если в один из прошлых разов у нас была глушилка, и, видимо, она заглушала те 2 дрона, которые летели на нас, судя по детекторам, то в этот раз нет. В этот раз мы просто можем узнать, летит что-то на нас или нет. Ветер пыль гоняет, дорога вдаль зовет. Захар в окопе ждет, и Спартак его зовет. Команда сквозь бой, мимо танков и огня. Волонтеры едут в строй, чтобы дать нам всем огня. Мы восстали долго-долго, чтоб встретить вас с улыбкой. Чуть пораньше приехали к ребятам. Ну, у нас есть время подготовиться. Сейчас достанем индивидуальные подарочки. Это рюкзачки. Это система ночного видения. Ребята попросили, и как раз Валентина сказала, что есть возможность, что ее коллеги нам предоставили вот такую замечательную вещь. Собственно, сейчас ребята минут через 20 подъедут, мы и вручим. Вот и Захар. Помогает нам развозить гуманитарку. В этот раз обратился, парням нужны генераторы. Мужики там сами все сделали, добра. А мы думали, есть ли тут или нет. Ну, думали, себя нету, а ты вот он здесь. Вот он стоит. Вылезай! Слушай, лучше бы встать параллельно этому Уралу. Это, если что, подгоны. О, класс. Лента. Это от чего? Это 762 пулеметная лента. Это отправляется в наш музей. Да. Спасибо. И была атака FPV у нас на КамАЗ. Вот нашли от него уже в КамАЗе, соответственно. На этот КамАЗ, который приехали? На котором приехали, ну, другой. Ага. Там пробило сиденье, в общем. В тот момент не было никого. Слава богу. И, ну, там стекла повылетали, все повылетало, в общем. Топливные магистрали побило, в общем. КамАЗ был не на ходу, но эвакуировали. Слава богу, все живы-здоровы. А это нам от хохлов. Нужны. Спасибо большое. Так, ребята, значит, это для вас. Дальше у нас 3 коробки. 3 коробки для аиста. Они все подписаны, все, что смогли взять. Дальше у нас идет разгрузка все зеленое. Вот эти подарочки, это для бойца с позывным Захар. Буквально перед нашим отъездом он попросил ночное видение, как называется? Тепловизор. Вылетело слово из головы. Тепловизор. Но у нас не было тепловизора. И в последний момент перед выездом у нас появилась возможность подарить
ночное видение. Я думаю, если нету тепловизора, ну хотя бы ночное видение, ну что-то можно будет рассмотреть в небе, увидеть врага и, соответственно, принять меры. Это тебе, твоего подразделения, а также мы решили сделать доброй традицией подарочки в рюкзачках, как раньше Супонев, Сергей Супонев, светлая память, ему вел «Звездный час», и детям дарили подарки в рюкзачках. Я вот это с детства запомнил. Мы решили также ребятам делать подарочки в рюкзачках. Вот такие отправляются. Здесь еще и письма есть от детей. В общем, это все для тебя. Есть у нас еще для Спартака подарочки, но он сейчас чуть-чуть в сторонку отошел. Мы попозже без камеры ему сделаем подарок. Мы сейчас покажем, что мы ему подарим. Так как Спартак у нас командир, командир всегда должен быть на связи, чтобы вовремя отдавать приказы. Чтобы отдавать вовремя приказы, он должен быть на связи, рация должна быть заряжена, прочее. Собственно, ему достается вот такой пауэрбанк, который можно использовать и для прикуривателя автомобильного. И здесь различные USB, Type-C и прочие всякие входы-выходы. В общем, на 96 тысяч мАч эта вещь очень полезная, достается командиру с позывным «Спартак». Здесь также письма от детей из школы, открытки. Все это доставлено ребятам, и сейчас мы им вручим. Да, и вот такая штука, это на 50 патронов. Я думаю, ребята найдут применение. То есть это магазин для автомата Калашникова, стандартный на 30 патронов, но это увеличенный на 50. Очень эффективно, кстати, не только в стрелковом бою, но и против дронов, чтобы не делать частую перезарядку, а стрелять, потому что каждая секунда важна, когда происходит атака дронов. К сожалению, и мы, и ребята это уже знаем. Как жив здоров? Отлично. Ну, слава богу. Пойдет. Это мне подарили панамку вчера из Ахмата. Показывай. Ну это просто дождь. Это просто дождь. Там просто есть коробочки, где не дождь. Чего? Тут так видно, дождь. Да, нет, некоторые коробочки из-под дошек, а на самом деле там нету дошика. Так, да, это. По очереди по одной давайте. Да. Вот в этих точно просто Ролтон. В этих просто, да, давай. Оп. Опа. Будем эти пряники супы распаковывать? Да, распаковывать не будем, просто покажем пряники, супы здесь. Цепь встаем и грузим же вы? Да, грузим. Вафли-сушки. Вафли-сушки, например, вот коробка из-под доширака, на самом деле здесь не доширак, здесь тушенка и фасоль для ребят. Просто нужно было как-то это все компоновать, и по этой причине это окопные свечи вместе с специальными устройствами. Это от РКС. Подарочек. Здесь сушки, пряники, джем, печенье, тяжелая коробочка. Все это вам. Мы столкнулись с проблемой. У нас была проблема, во что это все упаковывать. Нам просто привезли в пакетах. Мы на Авито, жена моя молодец, догадалась, предложила классную идею. На Авито нашли бэушные коробки от Wildberries, поехали их купили, собрали, и, собственно, вот они здесь все и есть. А что тут? Не знаю. Так, там же это джем, раз не подписано, это джем есть, его можно, в принципе, было. Говядина, это тушенка. Для поднятия сил и боевого настроения для ребят. Влажные салфетки всегда актуальны, я думаю. Несколько коробок доширака и огромное количество различного печенья. Еще ништяки. Да. Сейчас мы покажем, что все сразу начали смотреть на свою обувь. Да, но здесь, видишь, мы фасовали таким образом, чтобы не только... Вкусняшки. Да, здесь еще и кофе у нас, и письмо для бойцов. Здесь 10 пар обуви. Это вообще летние ботинки. Да, называются летние. Называются как летние. Вот. Тоже. Выглядят как усиленные. зимние. Понял. Так что, таких 30, да? Здесь 10 пар. Не, а всего? Всего у нас, да, 30 пар у нас всего. На разные подразделения, поэтому по 10. Размеры разные абсолютно, поэтому каждый сможет найти себе необходимый размер. Вот это спасибо. Просто килька. Это просто килька в томате, да. Это просто нереально вкусная вещь. Ну и к чаю вафельки.
Спасибо. Целая коробка. Еще раз хочу поблагодарить друзей Ромы, благодаря которым появилась возможность в огромных количествах привезти все это сюда на фронт. О, а вот это барабанная дробь. Барабанная дробь. Как ты думаешь, что там? Я вижу, да. А, ты уже видишь, да? Сигареты в очень большом количестве. Причем я хочу обратить внимание, извини, можно я чуть-чуть переверну? Как мы указали, здесь количество. Вот здесь наименование, а вот количество. Думаю, когда сейчас Рома откроет, мы это все увидим, и вы будете согласны со мной, что именно такое количество, и ни пачкой меньше. И в тех, кстати, коробочках там тоже это написано. Это сокровище. Сигареты, по поводу сигарет. Да, ну письма такие, это в каждом, почти в каждой коробочке я писал как напоминание, Да, я видел. прочее. Да. И сигареты это не просто сигареты здесь на фронте, это минуты отдыха для бойцов, да. Я когда увидел сумму, на которую купили для всех подразделений сигареты, можно было пойти купить буханку, автомобиль в нормальном состоянии. Вот. Но бойцы, как говорят, что сигареты для них это всегда актуально. Абсолютно. Не дашь соврать мне. Да, именно. Именно так и есть. Это в подразделении. Они абсолютно разные здесь, абсолютно разные. Для того, чтобы каждый боец мог себе присмотреть, найти именно то, что он курит. Влажные салфеточки. От наших друзей «Роза ветров» также бойцам достается коробка с индивидуальными подарками. Мы вам уже показывали, что там находится. Ну, в принципе, если ребятам интересно, мы можем открыть прямо сейчас. Интересно? Ребята говорят, конечно, интересно. Тогда, конечно, открываем. Вот они, индивидуальные подарочки. Здесь также, смотрите, различные сигареты, вафельки, носочки, сгущенка, В общем, все, что... конфетки, чай, кофе. Вот это все от «Розы ветров», салфеточки. Все достается ребятам. Здесь 10 комплектов индивидуальных подарочков, чтобы скрасить ребятам их короткое свободное время. Чтобы солдат был счастливым, радостным. Хотя бы так. Спасибо большое, что помогаете. Словом, Да, всех, да. кто к этому причастен. Совершенно верно. Именно так. Добрым словом. Ветер пыль гоняет, дорога вдаль зовет. Захар в окопе ждет, и Спартак его зовет. Команда сквозь бой, мимо танков и огня. Волонтеры едут в строй, чтобы дать нам всем огня. Мы вас ждали долго-долго, чтоб встретить вас с улыбкой. Наша сила волонтера в их сердцах и их улыбках. Вот и лица те родные, и горят глаза огнем. Все преграды не страшны нам, мы ведь вместе все пройдем. Вот он надежду принесли вы, подарили новый путь. Вместе мы преодолеем, сможем гордость подвернуть. Мы вас ждали долго-долго, чтоб встретить вас с улыбкой. Наша сила волонтера в их сердцах и их улыбках. Мы вас ждали долго-долго, чтоб встретить вас с улыбкой. Наша сила волонтера в их сердцах и их улыбках. Вот и лица те родные, и горят глаза огнем. Все преграды не страшны нам, мы ведь вместе все пройдем. Бойцам надежду принесли вы,
Вот так вот. Заблудиться. Достичь на нашей частоте? Нет.